В январе 2026 года сразу по всей России неожиданно прошли молебны о вразумлении имеющих намерение сделать аборт. Текст новой молитвы утвердил сам Священный Синод РПЦ, но в каждом приходе добавили что-то от себя. Где-то раздавали листовки и поднимали флаги про-лайф-движения, где-то пугали куклами-эмбрионами прямо на аналое, а где-то ругали безбожника Ленина. Якобы он разрешил аборты, потому что ненавидел русский народ. Дикость какая-то, скажет любой, кто родился в Советском Союзе, в стране, которая первой в мире легализовала аборты. Казалось бы, у нас с этим никогда не было проблем. Федеральный закон до сих пор гарантирует женщине право самостоятельно решать вопрос о материнстве. По желанию аборт можно сделать до 12 недель, если беременность наступила в результате насилия до 22, а по медицинским показаниям на любом сроке. Но вот вам сводка последних новостей. Более чем в 30 регионах России вводят полный или частичный запрет на такие процедуры. Причина – реальные сроки за склонение к аборту. В мае 24-го такой закон появился в Смоленской области. К концу 25-го года он действует уже в 26 регионах страны, еще 6 его рассматривают. На этом фоне частные клиники отказываются от этой услуги. В Мордовии, Калининградской области и Крыму не осталось ни одной коммерческой больницы с лицензией на проведение аборта. В городах России массово проводят антиабортные акции. В тюрьмах страны читают лекции о вреде абортов, а гинекологов учат уговаривать пациенток на рождение детей. Тем временем депутат Слуцкий и Русская Православная Церковь открыто выступают за полный запрет абортов в стране, а активисты предлагают закрепить этот запрет в Конституции. И если 8 лет назад Путин предлагал решать женщине, эти решения все-таки оставляются за самой женщиной. Сегодня Владимир Владимирович все чаще вспоминает о Боге. Ребенок – это дар Божий. Когда Владимир Путин говорит о войне, агрессивной политике, законе против иноагентов, он частенько пеняет на Америку. Посмотрите, они так что ли не делают? А я и правда решила посмотреть, как они делают и к чему это приводит. По состоянию на 2025 год аборты полностью запрещены в 13 штатах США. В стране проходят массовые митинги за жизнь, в школах уроки против абортов, а врачи, которые решаются помочь с прерыванием беременности, получают серьезные тюремные сроки. Но повышает ли это демографию в стране? Растет ли от этого процент счастливых многодетных семей? Мы в Вашингтоне на митинге женщин за свои права. И, судя по нему, кажется, что что-то здесь не так. Дорогая моя будущая малышка, я уже стала заметно беременной, набрала 5-7 фунтов, и все ушло в живот. Сегодня я благодарна за 2 вещи. Первое — за одиночную прогулку в чудесную осень. Папа работал, но я все равно пошла, слушала колыбельную и думала о тебе. Второе, что наконец-то смогла сходить в туалет. Запор при беременности не шутка. До половины пути осталась неделя. Это и радует, и пугает. Многое может пойти не так, но, скорее всего, через 4 месяца я уже буду держать тебя на руках. А ты начнешь поглощать ошеломляющий поток информации. Я веду дневники и решила записывать, как проходит беременность. Так я решила писать своему малышу по письму в неделю. Я всегда думала, что у меня не будет детей. Всю жизнь я только и делала, что старалась не забеременеть. Выбирала контрацепцию, искала лучший способ защититься. А потом встретила мужчину, вышла замуж. Он хотел детей, и я понимала, когда-нибудь это случится.
В начале беременности я была наивной. Просто радовалась, что не случилось выкидыша. Особенно после 10-11 недели. А на 18-й неделе, на первом анатомическом скрининге, врач увидел показатель на верхней границе нормы и сказал: «Приходи через 4 недели. Хочу рассмотреть это получше». Я спросила, что именно его тревожит и что будет, если что-то не так. Он ответил: «Ну, возможно, ему понадобится чуть больше помощи в школе». Я решила: ладно, справимся, найму репетитора. Через 4 недели я вернулась. Никогда не забуду лицо врача. По нему сразу все было понятно. Я увидела, что она переживает, как я отреагирую. Но тогда ничего не было ясно. Все, что они могли сказать, мозг ребенка развивается ненормально. Бывает разное. Иногда бывают дети, у которых с развитием мозга что-то не так, но качество жизни у них хорошее, а возможно, все пойдет совсем нехорошо. Я знала, что аборт разрешен на ранних сроках, но никогда не думала, когда именно он запрещен. А на 22-й неделе мне сказали: если хочу прервать беременность в Мичигане, нужно успеть до 24 недель. И стало очевидно, что к 24-й неделе мы все равно не узнаем, что происходит с ее мозгом. Они сказали 60%, что все хорошо, 40%, что плохо. Это все, что им было известно. И я была вынуждена ждать. Я не могла делать аборт, зная, что есть 60% шанса, что с ребенком все в порядке. Каждое путешествие – это открытие. Новые места, вкусы, люди. Чтобы впечатлений было больше, а сложностей с оплатой меньше, начните путешествие с другого открытия. Открытие виртуальной криптокарты MaxSwap. Ее можно подключить к Apple и Google Pay и оплачивать покупки прямо с криптокошелька. Без обменников, без посредников и без обязательной идентификации. Все переводы и оплаты мгновенно, прямо в Telegram. А по промокоду «А поговорить» вы получите 50% стоимости карты на баланс после покупки. Подробности по QR-коду и по ссылке в описании. Пока ученая-биолог из Мичигана Марго Финн ждала точного диагноза, на другом конце страны заводская служащая Нэнси Дэвис уже выслушивала страшный приговор. В августе 2022 года я пережила самые тяжелые и душераздирающие события в своей жизни. Мы решили завести еще одного ребенка, и скоро мне посчастливилось забеременеть. Я была просто счастлива. Мы устроили вечеринку, и в доме было празднично, как на Рождество. Моей младшей дочке был тогда годик. Даже она веселилась, хотя ничего не понимала. Но очень чувствовала атмосферу. На моем самом первом обследовании выяснилось, что что-то было не так. У меня был назначен прием, обычный осмотр, самый первый. И вот я иду в эту комнату, расстегиваюсь. Она начинает проводить датчиком по моему животу. Я смотрю в монитор и вижу своего ребенка. И замечаю что-то необычное. Что-то, чего я раньше не видела. Половина головы моего ребенка отсутствовала. Я спросила: «Боже, почему мой ребенок так выглядит?» И буквально услышала, как у нее перехватило дыхание. Она вскрикнула. Врач положила руку мне на плечо, погладила меня и просто сказала: «Это один из тех особых случаев, когда ты сможешь сделать аборт. Прошу прощения».
Нэнси Дэвис была на 10-й неделе беременности, когда на УЗИ медики обнаружили акронию – тяжелый внутриутробный порог развития. У плода отсутствовал свод черепа, мозг формировался аномально. Как правило, такие дети не доживают до рождения. Врачи рекомендуют прерывание беременности. Но в Луизиане, где живет Нэнси, аборты под полным запретом. Всякий раз, когда они отказывали мне в аборте, мне казалось, они мне говорят, что я должна выносить этого ребенка, чтобы потом похоронить. Это бесчеловечно. Разве недостаточно больно осознавать, что твой ребенок не выживет вне утробы? И в наши дни мы видим такое все чаще и чаще. Ситуация, которая произошла с Нэнси, стала возможна в том числе благодаря долгим усилиям вот этой женщины и ее мужа. Американские патриоты Джо и Энн Шайдлеры больше 40 лет пытались запретить аборты по всей стране. Сегодня у этой леди железные аргументы. Что вы обычно говорите женщинам, которые любят повторять «моё тело, моё дело»? Ее собственное тело, да, но ее ребенок — это не ее тело. У ребенка может быть другая группа крови, совершенно другая ДНК. Это не ее рука, не ее сердце и не ее мозг. Это другой человек. Право на жизнь прямо указано в нашей Декларации независимости. То, как мы относимся к другим людям, показывает, каким обществом мы являемся. С одной стороны, мы говорим, мы допустили рабство, это было ужасно. А с другой, считаем нормальным убивать нерожденных детей. Ни то, ни другое допускать нельзя. Звучит логично, если не задавать вопросов. А если у плода тяжелая патология? А если этот диагноз угрожает жизни матери? А если она наркоманка? А если у нее нет денег даже на еду? Хороша ли будет мать, если она ненавидит своего ребенка? А если будущий малыш зачат в результате насилия? А если был инцест? Вы наверняка слушали про этот случай в Огайо, когда изнасиловали 10-летнюю девочку. Стоит ли рожать 10-летнему ребенку от изнасилования? Знаете, 10-летний ребенок не умрет от того, что родит, а аборт убивает нерожденного ребенка. Энн, ну вот многие вам скажут, какое вам вообще дело до чужих детей? Что вы им отвечаете обычно на это? Мы должны заботиться обо всех, не только о тех, кто рядом или кого мы любим. Для каждого должна быть возможность для начала родиться, а потом прожить ту жизнь, которую он хочет. Допустим, я являюсь какой-нибудь мамой движения «Про-чойс». И вы приходите мне и говорите, мы должны заботиться о каждом, и я пришла позаботиться о тебе и о жизни твоего будущего ребенка. А я вам отвечаю, а я не хочу, чтобы обо мне заботились. Пожалуйста, не надо, не надо причинять добро. Вот что вы на это отвечаете? Хорошо, если это взрослый человек, и он не хочет, чтобы я вмешивалась в его жизнь, это его право. Но если это беременная женщина, значит, речь идет уже о двух людях. И кто-то должен защитить этого невинного нерожденного ребенка, позаботиться о том, чтобы у него был шанс. Вы знаете, мы, христиане, в молитве «Отче наш» говорим Богу: «Да будет воля Твоя и на земле, как на небе». Нам нужно создать общество, в котором будут рады каждому, на любом этапе жизни, чтобы нерожденные дети были защищены, чтобы о детях, которые рождаются с аномалиями или инвалидностью, заботились. Это заболевание называется лисенцефалия, гладкий мозг.
У здоровых мозг в складках, а у таких детей он ровный. И из-за этого не работает как должен. Это вызывает тяжелые судороги, болезненные приступы. Лекарства иногда помогают, но часто семьи бесконечно перебирают препараты. И безрезультатно. Есть риск, что ребенок подавится собственной слюной. Часто развивается пневмония, им сложно очищать легкие. Когнитивного развития почти нет. Кто-то может поймать взгляд, а кто-то даже этого не может. Лисенцефалия встречается примерно у 1 из 7 тысяч беременностей. Такого не ждешь. Такой диагноз мне поставили на 27-й неделе беременности. Помните ли вы это решение? Я не знаю, был ли это один вечер, неделя, когда вы принимаете решение, что вы не будете рожать больного ребенка? Да, мы с мужем 6 недель ждали результатов и успели обсудить все возможные сценарии. Какой уровень надежды позволил бы нам продолжить беременность, а при каком мы бы выбрали аборт? Мы сделали МРТ на 27-й неделе. Я сидела в кресле у парикмахера, когда позвонили, и я сразу поняла, мне придется лететь в Колорадо, чтобы прервать беременность. Что это был за разговор с самой собой? Я пыталась понять, как я вообще могу это сделать. Я могла родить, и тогда все ее мучения были бы на моей совести. Или могла сделать аборт, что тоже казалось невозможным. Оба выбора были невыносимыми. Но мысль о том, что моя девочка будет жить в постоянных страданиях, что именно я выбрала это для нее, эта мысль и подтолкнула меня понять, другой альтернативы нет. Будущее ребенка с лисенцефалией казалось мне хуже смерти. В тот вечер мы с твоим отцом пошли в ресторан. Как всегда, заказали коктейли. Он спросил, чем я занимаюсь, и я сказала: горюю, по работе и в качестве хобби. Я пыталась шутить, но не вышло. Волна боли накрыла меня полностью. Я плакала, задыхалась и спрашивала папу, как мне жить с этим дальше? Как принять, что это теперь моя жизнь? Смогу ли я когда-нибудь снова думать ясной, быть веселой, быть собой? Или это со мной навсегда? Я чувствовала себя униженной, расколотой надвое, разбитой, и я не понимала, кто я. Люблю, мама. Когда маме сообщают о том, что ее ребенок не жилец, и что он не выживет, или у него какие-то очень большие отклонения, и проживет он там пару месяцев. И таких случаев очень много уже в связи с запретом абортов в некоторых штатах в Америке. А как должны родители, мама поступать в данном случае? Если ребенку суждено умереть естественным образом в 6, 7, 8 месяцев, что плохого в том, чтобы позволить природе идти своим чередом? Дети иногда рождаются мертвыми. Это не значит, что их нужно было убивать месяцем раньше. Вы не можете оправдать прямое лишение жизни человека тем, что он все равно скоро умрет. Когда я давала показания во время сессии законодательного органа, я помню, один из них сказал, что лет 30 с чем-то назад доктор обнаружил у его ребенка какое-то заболевание. Типа, если бы его жена послушалась этого врача, его сына здесь бы сейчас не было.
Но мы же два разных человека. У вас была возможность выбрать, что лучше для вас и вашей семьи. Так позвольте и мне выбрать тот вариант, который лучше всего подходит для меня и моей семьи. По сути, разделяющих Америку вопроса тут всего два. С какого возраста этот новый набор клеток внутри женщины можно считать человеком? И кому мы даем право это решать? Женщине, которая носит этот эмбрион, или государству, которое обязано заботиться о жизни каждого гражданина, пусть даже еще и нерожденного? А как считаете вы? Безусловно, вопрос о том, когда начинается жизнь, лежит в основе споров об абортах. Исторически идея о святости всякой жизни — это религиозное убеждение, глубоко укорененное в иудео-христианской этике. А в более древние времена считалось, что оживление, то есть первое движение ребенка, вот это начало жизни. Но потом в XIX веке, благодаря врачам, которые утверждали, что мы все лучше и лучше понимаем развитие плода, пришло понимание, что жизнь существует и до оживления. Все начинается с оплодотворения. Но философы стали говорить о личности, разделять понятие человеческой жизни и возникновения личности. Некоторые уверяли, что личность требует интеллекта и свободы воли. Вот, например, Питер Сингер был уверен, что ты не являешься личностью вообще, пока тебе не исполнится 2 года. Энн, с какого периода вы считаете, что это человек? С какого периода беременности? В момент оплодотворения. Когда соединяются сперматозоид и яйцеклетка, появляется новое создание, новый человек. Нет такой точки, в которой можно сказать, вот сегодня, между 3-й и 4-й неделей, вы стали человеком. Это непрерывный процесс от зачатия до смерти. Поэтому считать нужно с самого начала. Во-первых, сердца нет. Сердцебиения нет ни на 6-й, ни на 8-й неделе. Увидеть на УЗИ 4-камерное сердце вы сможете не раньше 16-18 недель. С какого периода жизни эмбриона гинекологи считают его человеком? С момента, когда плод считается жизнеспособным, когда он может жить вне матки, что зависит от разных условий развития беременности. Однажды просто для наглядности я взяла баночку с замороженным горошком, просто маленькой зеленой горошиной, и сказала, что это 6-недельный плод. Это не может жить и расти вне матки, без участия матери, которая обеспечивает эту горошину питанием, дает приток крови, все то, что необходимо для того, чтобы эта горошина превратилась в 9-месячного ребенка, которого мы родим. Вы же прекрасно знаете, что до 13-й недели беременности мы вообще не знаем, разовьется ли этот набор клеток в человека. У 20% женщин бывают выкидыши, и говорить о том, что это будущий человек вот абсолютно точно, как будто нельзя. Тот факт, что жизнь некоторых зачатых эмбрионов заканчивается выкидышем, не дает никому права убивать тех, кто не умер бы своей естественной смертью. Если вы злитесь на соседа, вы же не говорите, он все равно когда-нибудь умрет, убью его сейчас. Но если мы считаем и эмбрион, и 5-недельного зародыша человеком, то давайте применять к нему полный пакет законов, да, как к человеку. И если выкидыш, вот такая смерть, так получилось, человек умер, вы давайте документы на смерть. Вы хотите сказать, что если у женщины дома случается выкидыш, ей нужно сообщить об этом в какую-нибудь инстанцию, чтобы подтвердить, что человек умер? Я не думаю, что есть смысл пытаться документировать такие случаи. И наличие или отсутствие документов о том, что человек жил или умер,
само по себе не определяет его право на жизнь и право быть признанным человеком. Согласно Конституции США, каждый человек имеет право на жизнь. Но это всегда интерпретировалось как-то, что раз ты родился, у тебя есть право не лишаться жизни, верно? Даже самые консервативные судьи в нашем Верховном суде США никогда не говорили, что это право начинается до рождения. Но в некоторых штатах существуют законы, по которым эмбрион или плод с момента зачатия или жизнеспособности может считаться личностью при каких-то обстоятельствах. Так, например, если человек нападет на беременную женщину, плод которой в результате погибает, а она сама нет, нападавший может быть привлечен к ответственности по закону об убийстве человека, даже если это не предусмотрено Конституцией. Если плод погибает в автомобильной аварии, то может быть подан иск о неправомерной смерти. Вы, возможно, слышали, что, например, Верховный суд штата Алабама решил, что может быть подан иск о причинении смерти против кого-то, кто в результате несчастного случая или, я думаю, умышленно фактически уничтожил замороженный эмбрион, приготовленный для ЭКО. И это фактически остановило все ЭКО в штате на некоторое время. Потому что клиники сказали: вы знаете, мы не можем допустить даже возможность такого рода судебных исков. По сути, Верховный суд заявил, что замороженные эмбрионы являются людьми. Это своего рода новейший рубеж, я думаю, в движении против абортов. И это интересно, потому что с политической точки зрения очень непопулярно выступать против ЭКО. Так что после того, как Верховный суд штата Алабама принял это решение, законодательный орган все-таки отменил его. Можно я вам предложу такой эксперимент? Вы находитесь рядом с горящим домом. Заходите, чтобы посмотреть, есть ли кто и спасти людей, кто в этом доме. Вы видите на столе чашку Петри с 10 эмбрионами, которые могут выжить и стать людьми, и одного рожденного живого ребенка. Есть возможность спасти только кого-то одного, либо ребенка, либо чашку Петри. Что вы выберете? Если у вас есть несколько оплодотворенных яйцеклеток или эмбрионов, созданных в клинике, это одна из проблем ЭКО. Скорее всего, эмбрионов будет больше, чем вы собираетесь имплантировать и доводить до рождения. И возникает вопрос, что делать с остальными? Это серьезная проблема для цивилизации, потому что это маленькие люди. Вы начинаете играть в Бога и вынуждаете принимать очень трудные решения о том, что делать с этими маленькими людьми. Я понимаю, что вы, видимо, не поддерживаете ЭКО. Мне все-таки интересно, кого вы спасете, зная, что эмбрион для вас — это тоже личность. Вы спасете 10 эмбрионов чашки Петри или одного живого ребенка? Я бы никогда не хотела оказаться в таком положении. Но, думаю, естественное желание попытаться спасти ребенка, если нет возможности спасти всех. Это из тех ситуаций, где выбор чрезвычайно сложен. То есть в данном случае вы признаете, что жизнь живого ребенка важнее, чем жизнь 10 эмбрионов? Это серьезная проблема. Я бы сказала так: не нужно создавать 10 искусственных эмбрионов. Тогда у вас не будет этой дилеммы. А если, например, девочка 7 лет забеременела, как вы можете быть уверены, что она справится с родами? Это так вы выступаете за жизнь? Если вы за жизнь, вы должны быть за жизнь каждого.
У Луизианы в списке исключений из запрета на аборт нет даже инцеста. Поэтому если 7-летняя девочка забеременеет, она должна будет родить этого ребенка. Все это вызывает у меня злость. Неважно, в каком возрасте женщина подверглась изнасилованию. Это всегда страшная травма. Особенно ужасно, когда изнасилован ребенок. Но это не меняет того факта, что зачатый ребенок остается невинной жертвой и не заслуживает смерти за преступление отца. Энн, но не считаете ли вы, что после того, как этого ребенка изнасиловали, вы совершаете над ним еще одно насилие, репродуктивное? Думаете ли вы в этот момент о ее психологическом состоянии? Когда она станет старше, кто-то может задать ей вопрос о том, что она чувствует по этому поводу. Возможно, она бы не захотела делать аборт. Возможно, это был не ее выбор, а выбор кого-то другого. Я не знаю, но нерожденный ребенок точно умер. И разве вы тем самым устранили этим травму, полученную в результате изнасилования? Нет, вы этого не сделали. Энн, прошу прощения за этот пример. Если бы такое случилось с вашей дочерью, вас бы интересовало то, как она это переживает, воспринимает, или вас бы интересовал только будущий внук? Я не говорю, что психологические последствия нужно игнорировать. Конечно, я бы позаботилась о терапии, о поддержке, о любви. Но я бы не хотела, чтобы моя внучка умерла, независимо от того, кто отец ребенка. Вы вряд ли найдете ситуацию, в которой я скажу, что жизнь ребенка ничего не стоит. Сложные случаи порождают действительно плохие законы. Если вы один раз делаете исключение, вот здесь можно убить ребенка, то в следующем, чуть похожем случае, тоже окажется можно. Мы знаем, что беременности после изнасилований около 1%. Но именно этот 1% вы приводите как главный аргумент, почему аборты должны быть разрешены. Я отчетливо помню, как я сидела здесь, в женской консультации Луизианы. Пришел врач, и он подтвердил диагноз, что это акрония. Сказал, что у нас наихудший вариант развития событий. Мне жаль вам это говорить, но такие дети просто не выживают. Он сказал, что обычно они умирают в утробе, но если он или она доживет до родов, то умрет в течение нескольких минут. Поэтому он рекомендовал сделать аборт, чтобы защитить мое здоровье. Мы ушли с приема и отправились в клинику, где делали аборты, и узнали, что они закрылись навсегда. К этому времени запрет на аборты уже действовал. Если врач делает аборт, то будет привлечен к дисциплинарной ответственности, то есть будет оштрафован на $1000 или потеряет работу. В России у нас абортами занимаются в обычной гинекологической клинике. То есть ты приходишь просто к врачу-гинекологу, и это вот процедура в обычном медицинском кабинете, комплексе, больнице, где угодно. А как здесь до этих всех запретов? Этим занимались тоже специальные клиники для абортов или это было в общей практике? Да, у нас большинство абортов осуществляется не в больницах, а в специальных отдельно стоящих клиниках. И многие из этих клиник, думаю, больше половины, делают только аборты. Это было преднамеренное решение активистов, выступающих за право на аборт. Потому что раньше, в 60-х, их можно было сделать исключительно в больнице, и то с большими ограничениями, только при угрозе жизни. Нужно было пройти комиссию врачей и убедить их, что это оправдано. Поэтому активисты решили, что лучше, чтобы больницы, которые, как правило, более консервативны, не могли контролировать решение. Кроме того, в клинике это дешевле.
Например, если сейчас в больнице, где делают аборты, вы заплатите от 10 до 20 тысяч $10,000, то в клинике аборт вам обойдется в 700. Однако это имело и негативный эффект, поскольку во многом изолировало аборты от остального здравоохранения. Знаете, я получаю множество писем с угрозами в интернете. Люди говорят мне, что хотят убить меня, что я должна умереть, потому что я сделала аборт, и потому что я помогаю людям сделать аборт. Были места, где противники абортов пытались со мной подраться, и были случаи, когда на митингах на нас наставляли оружие. At some point, one of the protesters with a concealed carry fired back at the suspect, who ran away shortly after. Лекси Додсон-Дюфо – исполнительный директор Фонда поддержки абортов. В США эта медицинская услуга редко где входит в стандартную страховку. Девушкам приходится платить за процедуру из собственного кармана. А если денег нет, на помощь приходит Лекси. Ее фонд покрывает все – сам аборт, билеты до клиники, отель, питание и няню для старших детей на время отсутствия мамы. Фонд существует только на частные пожертвования и помогает примерно 500 женщин в месяц. Но Лекси очень рискует. Есть врачи, которых убили, есть люди, которых преследовали. Поэтому я и стараюсь об этом много не думать. Честно, стараюсь не думать. Потому что, а что я могу сделать? Я выбрала эту работу сама. Я не богатая, я не могу позволить себе личную охрану. Так что буду жить, как жила. Это на самом деле тяжело работать в таких клиниках штата. Когда они едут на работу, им приходится каждый день проезжать мимо протестующих. Им часто угрожают и преследуют. У нас был судебный процесс, так вот, одна из врачей пришла в суд давать показания в пуленепробиваемом жилете под костюмом. Настолько она боялась. Еще одному из врачей, с которым я работаю здесь, в Огайо, ФБР обеспечивало круглосуточную охрану его дома. У них были основания думать, что на врача и его семью собираются напасть. Я думаю, самым последним из них был Джордж Тиллер, врач из Канзаса. Это была одна из немногих клиник страны, где аборты делали даже после 24-й недели беременности. Его застрелили в церкви после службы. Кто-то вошел и убил его на глазах у его жены и прихожан в холле церкви. Что, религиозный человек? Они не убивают. Религиозные люди. Да, я знаю. Они убеждают себя, что делают это потому, что считают аборт убийством. И поэтому думают, что таким образом спасают, наверное, младенцев от убийств. Такая логика. Доктора Джорджа Тиллера убил человек, который долго тайно за ним следил. Это был антиабортный фанатик по имени Скотт Роудер. Он был убежден, что имеет моральное право остановить врача, делающего аборты на позднем сроке, и даже называл себя защитником всех нерожденных. На суде он открыто заявил, что не сожалеет. Суд приговорил Скотта к пожизненному заключению. Энна, как вы относитесь, когда другие представители вашего движения совершают преступления? Джо знал одного из людей, виновного в убийстве врача, который делал аборты. Он отрицал свою вину, но потом оказалось, что он лгал, он действительно совершил это убийство. Джо не думал, что тот человек способен на такое. Конечно, это стало страшным пятном на репутации движения Pro-Life. Из-за таких людей создается впечатление, что сторонники жизни склонны к насилию, хотя это не так. Но нам приходится отвечать за их поступки. Вот этот знак «Остановите аборты сейчас», разработанный нашим основателем Джо Шайдлером. Он выражает основную мысль, к которой мы стремимся. У нас есть знаки вроде этих.
Папы за жизнь и мамы за жизнь. Это два довольно популярных знака. Мы много продаем таких. Вот этот знак «Девочки за жизнь». Несколько лет назад компания American Girl Dolls, производящая куклы для маленьких девочек, сотрудничала с группой молодых женщин, выступающих за аборты. И вот мы начали акцию протеста против этого партнерства. Она привлекла внимание всей страны и даже международного сообщества. О нас писал немецкий журнал «Шпигель». Помню, некоторые юные леди пришли на протест с куклами American Doll Girls, и была уменьшенная версия этого знака. И их куклы были с этими плакатами в руках. А этот знак был создан для нашей кампании 2012 года против программы Obamacare, в частности, предоставление мандата на контрацептивы и абортивные средства. Мы пролайферы, мы за жизнь. Мы хотим предложить женщинам альтернативу, чтобы они не чувствовали, что аборт — это их единственный выбор. Есть какое-то объяснение тому, почему вы стоите именно здесь, на этом месте? Потому что рядом клиника абортов Your Choice Health Care. Мы стараемся, чтобы здесь всегда кто-то был, пока клиника работает. Правильно ли я понимаю, что это тоже ваша придумка, когда члены вашей организации ежедневно дежурят возле клиник абортов? Это то, что мы называем консультацией на тротуаре. Это когда наши люди стоят рядом с абортариями и предлагают помощь. Мы знаем, что вы пришли сюда сегодня, чтобы определенным способом решить свою проблему. А мы просто хотим, чтобы вы знали, что здесь есть люди, у которых есть для вас другие предложения. Прямо через дорогу находится наш Центр исследований беременности. Он предлагает бесплатные услуги. Он открыт прямо сейчас, и они могут вам помочь. Знаете, у нас есть несколько секунд между тем, как кто-то выходит из машины и подходит к дверям клиники, чтобы просто сделать это предложение. Мы часто слышим истории от людей, которые иногда звонят нам спустя годы и просто говорят: «Привет, я проезжала мимо клиники для абортов много лет назад, и там кто-то стоял из ваших. И для меня это был знак, и я просто проехала мимо и не стала делать аборт. И теперь хотела сказать вам спасибо». За 18 лет или около того, что я занимаюсь этим, многое изменилось. Да и мы были уже как бы в самом хвосте пролайф-движения в Америке. Его первой фазой можно назвать конец 70-х. Люди занимались тем, что мы тогда называли операцией спасения. Они приходили в клиники по проведению абортов и приковывали себя цепями к дверям клиник. Вбегали в кабинет и опрокидывали оборудование. Или я помню одну историю, когда они взяли старую разбитую машину, подогнали ее ко входу клиники, где делают аборты, прорезали дыру в днище, после чего сделали что-то, что вывело из строя двигатель. Вылезли через днище и просто оставили эту развалюху перед зданием клиники. Люди делали самые разные безумные вещи. Посмотрим. Первое мероприятие по сбору средств, дворовая распродажа. Вот наши собирают пожертвованные вещи. Это Чикаго, снег, протест у клиники абортов. Это Джо на демонстрации со снимками абортированного малыша. На Мичиган-авеню была большая клиника по проведению абортов. Мы активно там протестовали. И однажды сотрудник клиники сообщил нам, что они выбрасывают тела младенцев в мусорные контейнеры на заднем дворе. Группа наших людей пошла туда, достала эти останки из контейнера, и мы провели демонстрацию, показывая общественности этих мертвых эмбрионов. Энн, а были ситуации в вашей практике, когда
Вашей жизни что-то угрожало? Или вы... Вот приехала полиция, потому что ее вызвали в клинике, и вы, я не знаю, несколько дней провели в тюрьме. Меня лично никогда не арестовывали, а моего мужа раз 15-16 на разных демонстрациях. Один раз все закончилось по-настоящему серьезно. Он был на большой демонстрации у клиники в Пенсаколе, Флорида. Обсуждали, стоит ли кому-то заходить внутрь. Джо думал, что решили, не стоит. Он руководил протестом перед клиникой и поднялся на крыльцо, которое, конечно, было частной территорией. В этот момент трое других активистов вошли в клинику через другой вход. Позже Джо поехал на съезд национальной про-лайф организации в Денвер. Когда он регистрировался в отеле, его задержала полиция. Он позвонил мне из тюрьмы и спросил: «Как думаешь, где я?» Я сказала: «В тюрьме». Он ответил: «Точно». Это стало началом большого судебного дела против него. Инцидент в Пенсаколе был лишь одним из эпизодов, которые ему вменяли как попытку ущемить право женщин на аборт. Дело началось в 1986 году и длилось 28 лет. Трижды доходило до Верховного суда. Они говорят, что вы врывались в клиники, блокировали входы, запугивали пациентов и врачей. Joe had gone into some clinics, not threatening anybody, went in and, like, for instance... Нет, Джо заходил в клиники, но никому не угрожал. В одном случае он просто хотел поговорить с директором, но его не было на месте. Джо оставил визитку с запиской: «Жаль, что не застал вас». Позже эту визитку представили как угрозу. В другом случае местный пастор попросил его поговорить с женщиной-регистратором, потому что она католичка. Джо сказал ей, что работа в клинике противоречит учению, и ей стоит поискать другую. Это тоже использовали в суде как угрозу. Они говорят, что вы использовали тактики, похожие на методы организованной преступности. От вас были слышны угрозы и было разрушение чужого имущества. Нет, мы никогда такого не делали. Были отдельные люди против абортов, которые портили имущество, но мы этого не делали и не поддерживали. Наоборот, сторонники абортов несколько раз разрисовывали наш дом. Однажды даже перепутали и испортили дом соседей, думая, что это наш. 28 лет, вы говорите, длился этот суд. Почему так долго? Это дело представили как некий тайный сговор, направленный на прекращение абортов. В первый раз в Верховном суде мы полностью проиграли. Клиники заявили о денежном ущербе — около $300 тысяч. У нас таких денег не было, и чтобы подать апелляцию, пришлось заложить дом.
we had to put our house up for collateral. Национальная организация женщин попыталась применить против Джо Шайдлера закон РИКО, тот самый, который обычно шел в ход против мафиозных групп. Суд первой инстанции сначала признал Джо виновным, но дело дошло до Верховного суда, и после 3 рассмотрений подряд высшая инстанция сняла с него все обвинения. Это стало одним из крупнейших поражений для движения за репродуктивные права и триумфом для антиабортных активистов. Каков был, Энн, ваш личный мотив, почему вы вдруг начали бороться за запрет абортов? До Роу против Уэйда аборты были легальны в нескольких штатах, но не в Иллинойсе. Он был в основном pro-life. Мы ходили на митинг «Право на жизнь Иллинойса» в центре Чикаго. Нас очень беспокоило, что в ряде штатов аборты уже разрешены. В Нью-Йорке, Калифорнии, Колорадо, на Гавайях. На митинге раздавали брошюры, объясняющие, что такое аборт. Они сильно повлияли на моего мужа. Увидеть погибших младенцев было трагично. У нас тогда было 3 маленьких сыновей, мы взяли их с собой, а в январе следующего года, когда было оглашено решение по делу Роу против Уэйда, я была беременна нашим 4-м ребенком, первой дочерью. Меня потрясло, что мое правительство не уважает жизнь моего ребенка, что она ценна, если я хочу ее оставить. Если бы я не хотела, я могла бы ее выбросить. Мы думали, Америка ценит жизнь, оказалось, мы ошибались. Это и стало главной причиной, по которой мы присоединились к движению. А что чисто юридически случилось тогда в 1973-м? В 1973 году Верховный суд США вынес решение по делу Роу против Уэйда. До 1973 года аборты были полностью легальны в 4 штатах из 50. В большинстве же штатов до 1973 года аборты были под запретом, кроме случаев угрозы жизни матери. В начале 60-х запрет абортов в Америке превратился в настоящую эпидемию нелегальных процедур. Женщины, не способные прокормить будущего ребенка, делали аборт сами. Умышленно носили тяжести, травили себя ртутью, инициировали падение с лестницы, чтобы прервать беременность, использовали спицы и вешалки. В 1972 году феминистки во главе с Глорией Стайном запускают цикл публикаций в СМИ с хэштегом «We have had abortion», где в том числе делятся своими историями про непрофессиональные кустарные методы. Эти истории были призваны обратить внимание на то, как трагична судьба женщины, которая решается так навредить своему телу. В это же время в Техасе молодая женщина Норма Маккорви узнает, что беременна в 3-й раз. Денег нет, поддержки нет, а в ее штате аборт – это уголовное преступление. Юристы-феминистки предлагают ей оспорить закон, ведь согласно Конституции у женщины есть право на личную свободу. Под псевдонимом Джейн Роу Норма подает в суд на окружного прокурора Генри Уэйда. Большой судебный поединок доходит до Верховного суда. И вот в 1973 году Верховный суд рассматривает дело из Техаса и решает, что такой запрет нарушает Конституцию, которая защищает право на частную жизнь, а значит и право на принятие решения о прерывании беременности. И поскольку решение выносится Верховным судом США, в соответствии с Конституцией США, это означает, что с этого момента каждая женщина в США получила право сама решать, продолжать ли ей беременность. Что в таком случае случилось позже, вот за это время? Почему все откатывается назад? Об этом мы, наверное, еще долго будем говорить и пытаться до конца понять. Есть разные теории.
Одна из них, что решение 1973 года было слишком неожиданным. И для некоторых перемены были слишком внезапными, слишком быстрыми. И вызвали обратную волну, реакцию в виде сильного политического антиабортного движения. Это в одночасье вызвало массу споров. Подождите, раньше это было незаконно, а теперь это внезапно стало законным везде? И Верховный суд на самом деле вынес довольно расплывчатое решение. В большинстве стран аборты разрешены только до 12 и 15 недели, но Верховный суд США установил так называемую систему триместров. Но все равно необходимо разрешать аборты всякий раз, когда врач считает, что они необходимы из медицинских соображений. Что, конечно, могло подразумевать практически любую причину. Достаточно было добросовестного мнения врача о том, что эта беременность может как-то плохо сказаться на здоровье женщины. Все что угодно, и она могла его сделать. Это очень радикальное решение. Отменить все правила, регулирующие аборты, это нехорошо. И мне кажется, именно это вызвало сильную волну возмущения среди противников абортов и подтолкнуло их к активным действиям. Если бы суд тогда не вмешался, и штаты постепенно сами легализовывали бы аборты, вводя какие-то ограничения на поздние сроки, возможно, это не вызвало бы такого ажиотажа, как сейчас. Некоторые считают, что республиканская партия искала проблему, которую можно было использовать для победы на выборах. А именно, чтобы заставить католиков голосовать за республиканцев. Тогда как традиционно католики голосовали за демократов. И хотя аборты всегда были запрещены в католической церкви, в годы, предшествовавшие решению Роу против Уэйда, это не было серьезной проблемой. И вдруг в католических церквях стали больше говорить об аборте. Политики заявляли, что это аморально, что это убийство и так далее. И таким образом они намеренно и цинично использовали эту тему для победы в выборах. И начиная с 80-х годов этот вопрос стал маркером одной из важных политических проблем. Та антиабортная кампания президента Рейгана подарила ему тысячи новых избирателей и создала огромную стигму среди тысяч женщин. С тех пор аборты не принято обсуждать, и в этом нельзя признаваться. Меня расстраивает осознание того, что даже те люди, которые могут сделать аборт, они все еще испытывают стыд по этому поводу и считают себя ужасными людьми. Когда я пошла в колледж и забеременела, я об абортах слышала только плохое и в школе, и в СМИ, понимаете? И значит, я ужасный человек, если сделаю его. Я была тогда в отношениях с агрессивным человеком. Мой партнер пытался убить меня, когда я забеременела. И все это время я думала, что все равно буду рожать. И тут я оказываюсь на конференции, где женщины рассказывают истории своих абортов. И Джордан, с которой мы теперь лучшие друзья, тогда я ее даже не знала, и она выходит на сцену и рассказывает свою историю. Что это было лучшим решением в ее жизни, и она о нем никогда не сожалела. И помню, как я сижу там беременная, в отчаянии, потому что не хочу этой беременности. И слышу, что сделать аборт — это нормально. Это все, что мне нужно было услышать. Я вышла из зала, позвонила в абортную клинику и сделала его. Приехав в Огайо, я начала работать с теми, кто хотел сделать аборт. Встретилась с другими людьми, у которых был такой же опыт. И поняла, со мной все в порядке. Я хороший человек. Я сделала то, что считала для себя правильным.
Я взяла свое будущее в свои руки. И я вернулась обратно в колледж, окончила его. И за последние 4 года я доросла до должности исполнительного директора. Я из очень традиционной религиозной семьи баптистов. Единственная девочка, я и 2 брата. В моем родном штате Луизиана аборты подвергаются стигматизации, особенно среди пожилых людей. Многие просто не говорят об этом. Думаю, что люди так относятся к абортам, во-первых, из-за своей религии, а во-вторых, из-за того, что они консервативны. Многие из этих людей сделали аборт много лет назад, в молодости. Так что я думаю, что чаще всего это просто лицемерие. Десятилетиями противники абортов добивались отмены решения Роу против Уэйд. Чтобы изменить его, нужно было изменить состав Верховного суда, единственного органа в США, который может пересматривать собственные прецеденты. Поводом для пересмотра закона стало дело из штата Миссисипи. В 2018 году там приняли закон, который запрещал аборты после 15 недель беременности. Но по федеральным правилам того времени штаты не имели права вводить такие ограничения. Поэтому единственная абортная клиника Миссисипи подала на штат в суд, заявив, закон нарушает Роу против Уэйд. Штат был обязан защищаться, и официальным представителем Миссисипи в суде стал Томас Доббс, глава Департамента здравоохранения. Спор дошел до Верховного суда, и именно в этот момент Дональд Трамп назначил 2 новых консервативных судей. А после внезапной смерти Рут Бейдер Гинзбург, самой влиятельной про-чойс судьи, ее место заняла еще одна консерваторка – Эмми Кони Барретт. 24 июня 2022 года Верховный суд вынес решение по делу Доббса, отменил Роу против Уэйд целиком и заявил, Конституция не гарантирует право на аборт. С этого момента каждый штат может устанавливать свои правила. Решение по делу Доббса стало самым крупным юридическим разворотом в современной истории США. Доступ к абортам превратился из федерального права в географическую лотерею, где все зависит от того, в каком штате живет женщина. С тех пор карта Америки выглядит вот так. Синие штаты – штаты прочойсеров, тех, кто проголосовал за выбор женщины. Здесь аборты полностью разрешены. Их делают на любом сроке, а кое-где эта процедура даже входит в государственную медстраховку. В серых штатах закон либо на рассмотрение, либо на аборт, там установлены большие ограничения. В красных штатах живут пролайферы, те, кто за жизнь. Там аборты полностью запрещены, за исключением угрозы жизни матери. Нэнси из Красной Луизианы полетела за процедурой в синий штат Нью-Йорк. Какое отношение было к тебе в Нью-Йорке? Почувствовала ли ты разницу, приходя там в клинику и здесь в клинику? Все было совсем по-другому. В клинике в Нью-Йорке я чувствовала сострадание, понимание, сопереживание, симпатию. Помню, я плакала в приемной, и доктор Аналор позвала меня к себе в кабинет, взяла меня за руку и дала мне выплакаться. И она просто говорила мне очень ободряющие и позитивные слова, то, в чем я тогда нуждалась. В клинике медсестра сказала, если хочешь, сходи поужинать, выпей вина, тебе можно. И я подумала, мне бы это в голову не пришло, ведь я же беременна. Доктор Херн в Колорадо первопроходец. Он берется за поздние аборты, когда почти никто не готов. Процедура такая. В шейку матки ставят ламинарий, морскую водоросль. Она медленно впитывает воду и также медленно открывает шейку. Обычно роды такие тяжелые, потому что раскрытие идет очень резко. А если вы делаете это в течение 4 дней, вы делаете это мягче для своего тела. Мне ввели лекарство, которое останавливает сердце ребенка. Это был самый тяжелый день в моей жизни.
Сказали, что толчки еще могут какое-то время ощущаться, процесс не мгновенный. Поздно ночью я почувствовала один толчок. Понимаю, это, наверное, нерв, последствия укола. Но я знала, она умерла. Головой я понимала, что это все. Но все мое материнское нутро кричало, что она должна жить. Потом вводят питоцин, синтетический окситоцин. Он вызывает схватки. И ты рожаешь ребенка, чье сердце остановили днем раньше. На этом этапе разрешают многое. Врачи знают, какой это ад. Желанные беременности, прерванные на позднем сроке, часто оформляют как рождение мертвого ребенка. Можно сфотографироваться, дают шапочку, одеяло, в которое заворачивают вашего ребенка. Я отказалась от всего. Тогда мне казалось так проще. Какая-то часть меня не хотела признавать это беременностью или своим первым ребенком. Казалось, я не заслужила считать ее своей. Я не жалею о своем решении. Я приняла его, потому что должна была. Но я жалею, что у меня нет ее фотографий, что я не поддержала ее, что думала, так будет легче. Но легче не бывает. Здесь не бывает легко. Понимаете? Такие истории, как у Марго, в Америке встречаются крайне редко, не больше 1% от всех абортов. Но именно их пролайферы чаще всего используют в общественных дебатах. «Смотрите, прочойсеры убивают полностью сформировавшихся детей», — кричат они. А значит, надо немедленно запретить все аборты. Они делают аборты на 9-м месяце. Посмотрите на предыдущего губернатора Западной Вирджинии. Она сказала, вот ребенок родится, и мы решим, что с ним делать. Другими словами, мы казним ребенка. Вот поэтому я так проголосовал. Потому что эти демократы – радикалы. Во время кампании Трампа на дебатах он говорил про людей, которые отрывают младенцев от матерей и убивают после рождения. И у меня было чувство, что он говорит о нас, хотя он вообще ничего не знает. Он не понимает, в каких ситуациях люди вынуждены идти на аборт на таких сроках. Очень тяжело, когда истории, похожие на наши, используют, чтобы продавливать законы, которые бы не позволили нам сделать выбор ради своих семей. Никто не пытается убивать здоровых детей. Такого нет. Покажите мне человека, который хочет прервать здоровую беременность. Мэтт, насколько я понимаю логику пролайферов, эти люди считают, что нужно сохранить жизнь любым путем. Эмбрион — это уже человек. Ну и вроде как вы должны быть против. Те, кто делает аборт по залету, да, что вот одна ночь забеременела и все, не хочу этого ребенка. Когда же женщина делает аборт на последних неделях, ну, она уже 7-8 месяцев живет с этим ребенком. Скорее всего, у ребенка есть имя, точно известен пол. Вы думаете, что на последних сроках женщина делает аборт по собственному желанию, потому что она вдруг передумала? Короткий ответ на вопрос – да. Насколько мне известно, вы, ребята, можете показать мне другие данные, если они у вас есть.
Единственное известное мне исследование о мотивации к прерыванию беременности на поздних сроках показывает, что бывают некоторые аномальные диагностические ситуации. Но в целом у женщин, которые были опрошены в ходе исследования, о котором я знаю, причины были в основном экономические. Ну или партнер, с которым они были не в восторге от продолжения отношений. То есть вот женщина отходила больше 6 месяцев и вдруг сообразила, что у нее нет на это денег? Моя жена доула, она помогает женщинам рожать. И из ее неофициальных свидетельств я узнал, что американские женщины совершенно не знакомы с тем, как работает их организм, что касается репродуктивной сферы. Поэтому я думаю, что наверняка есть какой-то процент женщин, которые не знали, что они беременны, узнали об этом слишком поздно, и вот, пожалуйста. Есть женщины, которые, возможно, узнали, что беременны, и, возможно, в их местной клинике абортов делать не стали. И тогда, конечно, как-то надо решать проблему. Но пока они настраиваются, не делают аборт, время идет, и вот вы уже на 20-й неделе беременности. И им приходится ехать к тому парню в Колорадо, который готов делать аборты на поздних сроках. Действительно, есть люди, которые, похоже, просто верят в эту страшную сказку сторонников борьбы с абортами. Что где-то есть люди, которые приходят на 37-й неделе и просто говорят, что «я устала быть беременной». Когда-то у нас был судебный процесс, и адвокат штата допрашивал одного из наших врачей, который делает аборты. Одним из его первых вопросов был: «Вы когда-нибудь делали аборт после достижения жизнеспособности?» И он ответил: «Нет, нет. Этого никогда не было в моей практике». Но они были убеждены, что такое происходит постоянно. Добровольного прерывания беременности на 9-м месяце, как они говорят, просто не существует. Это безумие. Когда мы сталкиваемся с аномалиями или врожденными дефектами, это становится очень сложной процедурой, потому что это специализированная процедура. И я хочу это прояснить, я бы повторила это 100 раз. Такого понятия, как аборт после 36-й недели, просто не существует. То, что действительно происходит, это трагические ситуации, когда на поздних сроках обнаруживаются патологии, несовместимые с жизнью. Например, у ребенка врожденный порок, при котором сердце не сможет работать после рождения. Или нарушение развития мозга, из-за которого ребенок не сможет дышать самостоятельно, или он сможет жить только при поддержке систем жизнеобеспечения. В таких случаях ребенку обеспечивают паллиативный уход на те несколько часов или дней, которые он сможет прожить. Никто не убивает новорожденных. Никто не делает аборты после 36-й недели или так называемые аборты при частичном рождении. И нам действительно нужно лучше объяснять это людям. Кто сегодня делает аборты в США? По статистике, большинство пациенток — это 20-летние, чернокожие или латиноамериканские девушки, малоимущие, не состоящие в браке. Скорее всего, они уже родили хотя бы одного ребенка и ранее беременность не прерывали. Подавляющее большинство абортов происходит в течение первого триместра беременности, а так называемые аборты на поздних сроках с 21-й недели и позже встречаются крайне редко и составляют менее 1% всех абортов в Америке. Oh, really? Just Morgan? No, they messaged me in Jordan, so I'm just gonna. Oh, that's interesting. Morgan instead. Okay. Можете мне описать клиентов вашего фонда? Есть ли у вас какой-то средний портрет человека, кто приходит к вам? Мы помогаем наиболее маргинализированным группам населения. К нам может прийти любой желающий, но обычно главная проблема, с которой люди обращаются к нам, у них нет денег, и, скорее всего, они живут в бедности. Как раз таких людей больше всего затрагивают запреты и ограничения на аборты. Цветных людей, несовершеннолетних, нетрудоспособных. Людей, которым приходится иметь дело с иммиграционной системой. Все несовершеннолетние, которые приходили ко мне, были цветными. Почти все чернокожие, и была одна латиноамериканка. Ни одна белая несовершеннолетняя к нам не обращалась.
Обычно это молодые женщины из неблагополучных или бедных семей или девушки, которые вынуждены присматривать за младшими братьями и сестрами, потому что их родители постоянно работают. И они говорят: «Я не хочу, чтобы в нашей семье появился еще один ребенок. У меня и так много детей, о которых я уже забочусь». Если посмотреть на американский юг, именно там живет большинство чернокожих людей в Америке, и именно там действуют все запреты на аборты. Речь о контроле над репродуктивным здоровьем чернокожих, их репродуктивным выбором и автономией тела. Знаете, есть одно исследование, которое показало, что если бы мы ввели общенациональный запрет на аборты, уровень материнской смертности среди чернокожих женщин увеличился бы на 39%. В Америке один из самых высоких показателей материнской и младенческой смертности в мире. Для развитой страны это отвратительно. Причина этого — расизм. Женщины, выступающие против абортов, фактически ставят идею превосходства белой расы выше собственных прав. И многие белые женщины, которые против абортов, сами имеют к ним доступ. Они говорят: «Мои права никто не нарушает. Я всегда могу сесть на частный самолет или купить билеты и улететь в другой штат или страну, чтобы сделать аборт. Но я не хочу, чтобы такой же доступ был у женщин из сообществ, которых я не принимаю. Например, у чернокожих женщин, у квир-женщин или у женщин с инвалидностью». Они хотят делать как можно больше абортов чернокожим людям, потому что считают, что чернокожих слишком много. Если вы посмотрите на всю историю евгенического движения и движения за контроль рождаемости, кто является его частью? Всемирная организация здравоохранения уже давно занимается попытками снизить уровень рождаемости в развивающихся странах. Нам нужна контрацепция, аборт и все что угодно. Правительство США десятилетиями финансировало меры по контролю за рождаемостью по всему миру из-за целевых групп населения, которые рассматривались как проблемные. И если вы изучите историю Всемирной организации здравоохранения, Рокфеллеровского института, Совета по народонаселению, организации «Планируемое родительство», все они исходили из идеи, что людей слишком много, и особенно много представителей определенных социальных групп. Я, конечно, чувствую расизм по отношению к черным женщинам, но что касается запрета на аборты, он влияет на всех женщин. Белых и черных, мексиканок и латиноамериканок, всех. Я скажу так. Большинство тех, кто создает законы, мужчины. И некоторые из них даже не знают, как проходит беременность. Я считаю, что ограничение на аборты — это первый шаг к тому, чтобы ограничить целую группу людей, создать ситуацию, в которой женщины оказываются в положении низшего класса. Если бы разговор об абортах действительно касался только здоровья женщин или защиты жизни, тогда нужно было бы поддержать контрацепцию. Нужно поддержать ЭКО. Нельзя отворачиваться и говорить, что эти методы не заслуживают поддержки. Потому что если цель — помочь людям создавать семьи, дать женщинам больше возможностей для успеха, то они должны иметь возможность планировать беременность. Когда девушка беременеет и из-за этого вынуждена бросать школу, когда она не заканчивает среднее образование, такие девушки с гораздо меньшей вероятностью будут финансово обеспечены. У них меньше шансов подняться по социально-экономической лестнице, меньше шансов получить высшее образование. И это становится формой контроля. Знаете, что меня в этом вопросе как бы немножечко триггерит? Мне кажется, что вы налагаете огромную ответственность на тех женщин, которые не хотят иметь детей, и вроде как они обязаны быть матерью, даже если ты не хочешь, находить деньги на этого ребенка, находить силы психологические на этого ребенка, а мужчина как будто вот и ни при чем. На самом деле, это своего рода переходящая шутка, которая время от времени всплывает в дискуссиях в соцсетях между пролайферами и прочойсерами. Когда появляется какой-нибудь прочойсер и говорит что-то вроде:
А может, отец должен нести ответственность и выплачивать алименты на ребенка с момента зачатия, а? Что вы, пролайферы, скажете на это? И все пролайферы, как один, говорят: да, 100%, безусловно, давайте так и сделаем. Так что мы, безусловно, выступаем за ответственность отцов. Мы были бы даже за более раннюю выплату алиментов на детей, если бы это было возможно. Это своего рода троянский конь Америки. Мы говорим об абортах почти исключительно с точки зрения прав женщин и женского тела. Мы даем мужчине сексуальную свободу без всякой ответственности, верно? Очень часто мы сталкиваемся с ситуацией, когда женщины принимают решение об аборте, а их партнер говорит им: «Выбор твой, я поддержу тебя, что бы ты ни решила». Это может и выглядит как поступок мужчины-феминиста, но на самом деле ты просто перекладываешь решение на нее. И если бы она сказала: «О, окей, я хотела бы оставить ребенка», многие ли из этих парней остались бы с ней после этого? Вероятно, очень немногие. Так что я всецело за необходимость удерживать мужчин в поле зрения через правовое и общественное давление. Ну, расскажите мне о каких-нибудь своих инициативах, направленные в сторону мужчин. Вы же не бегаете за ними по домам и не вытаскиваете их и говорите: ну-ка, неси за это ответственность. Я бы сказал, что в данный момент я не веду специальных программ, которые были бы ориентированы непосредственно на мужчин. Разве что на наших консультациях на улице, о которых мы уже говорили, я чаще всего добиваюсь большего успеха, разговаривая с мужчинами у клиники, где делают аборты, если мужчины присутствуют. Потому что с мужчиной я как бы равен в этой ситуации. Я чувствую, что могу говорить с парнем более прямо и свободно. Мужчину могут привлечь к ответственности за то, что он ее уговорил на аборт? Это отличный вопрос. Итак, короткий ответ на ваш вопрос. Да, если вы принуждаете кого-то к аборту, вы можете быть привлечены к юридической ответственности за это в США. Это возможно. Хотя я думаю, что, вероятно, это дело будет трудно доказуемо. Но мы видим это как действительно большую проблему. Существует большое количество абортов, к которым женщины предпочли бы не прибегать, даже если их прямо не принуждают к аборту против их воли. И поэтому очень важно, чтобы пролайферы и прочойсеры объединили свои усилия и добились того, чтобы, по крайней мере, ни одна женщина в конечном итоге не делала аборт, если она этого не хочет. Ну и каков результат? Может быть, в Америке резко увеличилась рождаемость? Демографическая шкала в последнее время резко пошла вверх? Ровно наоборот. Согласно последним данным Института Гутмахера, в 2023 году в Америке был сделан 1 миллион абортов. Это на 10% больше, чем в 2020. Более того, это вообще самая большая цифра за последние 10 лет. Резкий рост случился на границах красных штатов, и это неудивительно. Люди поехали прерывать беременность к ближайшим соседям. В Иллинойсе число абортов выросло на 72%, в Вирджинии на 76%, а в Нью-Мексико аж на 257%. В Техасе и в некоторых других штатах считается, что любой человек, помогающий вам в этом, совершает преступление. Даже некоторые города ввели законы, по которым считается преступлением проезд через город с целью помочь кому-то сделать аборт. А если, например, таксист помог мне доехать до другого штата? Да, именно, вероятно. Мы даже слышали истории, когда таксисты отказывались везти туда пациентов. А еще мы сталкивались с ситуациями, когда пациентка, скажем, из Техаса, где аборты запрещены, едет в Нью-Мексико, делает медикаментозный аборт, возвращается домой в Техас, и они видят это в ее медицинской карточке, потому что она общая. Доступ к вашей карте есть во всей системе здравоохранения. Они видят, что она делала аборт. И хотя это не преступление, они позвонили в службу защиты детей и сказали, что, возможно, у нее следует отнять детей, потому что она сделала аборт. Абортный туризм уже появился и в России. Женщины вынуждены ехать в соседние регионы, потому что в своих им просто отказывают. Один из самых показательных примеров – Вологодская область. Здесь губернатор давно обсуждает
полный запрет абортов. И хотя закон еще не принят, местные медучреждения уже фактически прекратили оказывать эту процедуру. По сообщениям региональных СМИ, жительницы Череповца едут за абортом в Ярославскую область, из Петрозаводска в Санкт-Петербург, а женщины из Калининградской и Курской областей в Москву. В приграничных с запретными территориями городах теперь даже записаться невозможно. Поток приезжих увеличился настолько, что свободных мест уже нет. Скажите мне, как вы относитесь к институту Гутмахера? Конечно, они довольно основательные. У них, безусловно, есть история партнерства с Planned Parenthood, и я думаю, что некоторые из их анализов, их собственных показателей иногда искажены таким образом, что я бы не стал их характеризовать. Но в целом они, по крайней мере, очень скрупулезны и довольно прозрачны в отношении цифр, что они производят. Вот этот институт Гутмахера приводит следующие цифры по абортам в Америке, что в 2023 году, уже после дела Добса, в Америке был сделан 1 миллион абортов, что на 10% больше, чем в 2020 году. И это самая большая цифра за последние 10 лет. Как вы это объясняете, учитывая, что закон теперь на вашей стороне, и вроде как вот все движется в том направлении, в котором вы хотите? Конечно, мы действительно наблюдали всплеск. Я думаю, что одной из главных причин стало изменение культурных настроений. Я думаю, что многие женщины почувствовали угрозу со стороны новых законов. Или их напугала даже просто возможность того, что законы могут продолжать меняться в этом направлении. И даже если они не проживают в том штате, в котором закон изменился, что это может произойти в ближайшее время. Вполне возможно, что некоторые аборты были сделаны из-за страха перед новым климатом, из-за страха, что я не смогу сделать это через несколько месяцев, и мне лучше поторопиться, что-то в этом роде. И просто из-за мрачных настроений, связанных с Дональдом Трампом и поворотом в сторону консервативных взглядов. Здесь, в Америке, вы могли бы услышать, как многие говорят: «Я не могу рожать ребенка в такой ситуации». Как вам кажется, действительно ли запрет абортов помогает их уменьшению? Просто я посмотрела статистику стран, где полностью запрещены аборты. Это Мальта, Сальвадор, Никарагуа, Польша, например. И там, во-первых, нигде не растет рождаемость. А в России, например, где легализованы аборты на любом сроке, количество абортов с годами уменьшается. Уровень рождаемости, похоже, падает по всему миру. Поэтому я не считаю убедительным аргумент, что изменение законов об абортах было бы чем-то вроде переключателя, который мы могли бы повернуть и решить эту проблему. Что касается полного запрета, думаю, это довольно сложно. И я сказал бы, что взгляды на него сильно поменялись, даже за последние несколько лет. И, конечно, если бы вы меня спросили 15-20 лет назад, я бы совершенно точно ответил бы, что полный запрет абортов — это решение проблемы. Сейчас я в этом так не уверен. Но я действительно думаю, что движение pro-life — это, как бы сказать, скорее своего рода пророческое начинание, а не эффективное в том смысле, что я бы продолжал этим заниматься, независимо от того, увеличится или уменьшится число абортов. Если быть до конца откровенным, я не думаю, что мы, как движение pro-life, добились огромного успеха. Я думаю, что это постоянный процесс борьбы, и в какой-то момент мы можем стать свидетелями очень масштабного культурного сдвига, который действительно приведет к резкому сокращению числа абортов. За эти годы после решения Верховного суда страна стала лоскутным одеялом. Где-то аборты доступны, где-то запрещены с 6 недель. И особенно в таких штатах выросла младенческая смертность на 200 с лишним случаев по сравнению с 2 годами ранее. И все эти дополнительные смерти — врожденные аномалии. Трисомия 18, трисомия 13, почти всегда смертельные. Самое логичное объяснение — родители в этих случаях хотели бы прервать беременность, но им это уже не позволено. И поэтому растет младенческая смертность. Детей, которых раньше не вынашивали до срока, теперь донашивают и рожают. И потом они умирают.
Я даже знала одну женщину в Огайо. Она попала в больницу, потому что у нее было кровотечение и проблемы с беременностью. И они сказали: вы знаете, это серьезная проблема, плод не выживет. И она сказала: хорошо, мы можем сделать аборт. Ей это и рекомендовали. И они сказали: да, но вам придется подождать 24 часа, потому что у нас в Огайо был закон о 24-часовом периоде ожидания. А что за период ожидания? Период ожидания — это вы подписываете согласие, что да, я готова к аборту. И они такие: хорошо, через 24 часа, то есть только завтра. Чтобы подумать? Подумать, поразмышлять. Может, я передумаю? Вдруг вы передумаете, да? Итак, она лежала в больнице, ожидая, пока истекут эти 24 часа. И у нее начались схватки. И в итоге она родила раньше положенных 24 часов. И она сказала, что ребенок родился на 20-й неделе или что-то в этом роде, слишком рано. У него нет легких. Она сказала, что я держала ребенка, когда он задыхался у меня на руках и не мог дышать. Такое дело было и в Техасе, и эту женщину в суде вырвало, когда она рассказывала историю о том, как ей пришлось рожать этого ребенка и наблюдать, как он задыхается и умирает у нее на руках. Настолько это было травмирующе. Недавно были опубликованы данные, показывающие, что после решения Добса во всех штатах, где были введены ограничения на аборты, наблюдался рост материнской смертности. Техас является прекрасным примером этого. В Техасе 22 женщины подали коллективный иск против штата. Они заявляют, что им отказали в жизненно необходимом лечении при тяжелых осложнениях беременности. 2 женщины утверждают, что в результате потеряли возможность иметь детей. Родственники еще одной говорят, что она погибла от сепсиса, потому что врачи боялись провести процедуру, которую закон мог трактовать как аборт. В Джорджии умерла Эмбер Николь Турман. Она не успела сделать аборт в больнице по месту прописки. Срок беременности превышал разрешенный законом. Таблетки ей выписали уже в соседнем штате. Эмбер приняла их дома, и у нее начались осложнения. До ближайшей клиники было 4 часа пути, и она решила вызвать скорую. Но, по словам семьи, медики отказались помочь, чтобы не нарушать местный закон. В этом же штате погибла Кэнди Миллер. Мать 3 детей страдала от волчанки, диабета и гипертонии. Беременность была для нее опасна. Зная, что аборты в штате запрещены, она пыталась прервать ее самостоятельно с помощью таблеток, заказанных онлайн. Но беременность полностью не завершилась, ей требовалось выскабливание, и в больнице, по словам семьи, ей также отказали в процедуре. В Огайо Бритни Уотс пережила выкидыш, но была обвинена в убийстве и надругательстве над трупом. И подобных уголовных дел после ужесточения законов в Америке уже десятки. В разных штатах были разные истории, но этих историй уже накапливается много. А с каким чувством вы читаете эти новости? Считаете ли вы, что надо как-то послабить закон хотя бы для таких случаев? Смерть этих женщин была вызвана не полным запретом на аборты, а халатностью в больнице, куда они обратились. Бывает, врачи ставят неправильный диагноз или делают неправильную процедуру. Нет ни одного случая, когда врачу было бы запрещено назначить лечение, необходимое для остановки кровотечения или спасения жизни женщины. Это не считается абортом. Просто врачи вам на это ответят, что мы не оказали должной помощи именно потому, что это бы сочли абортом, когда у женщины там открылось кровотечение, потому что уже была конкретная неделя, с которой в этом штате запрещены аборты, и они не стали касаться, потому что их обвинят в аборте. Возможно, таким людям не стоило становиться медиками, если они боятся последствий своих решений. Мы не можем легализовать аборты из-за нескольких врачей, которые боятся, что у них могут возникнуть проблемы. Насколько в связи с сегодняшней ситуацией в стране меняется медицинское образование? Я не знаю, в медвузах перестают учить делать аборты.
Да, безусловно. Так, агентство, аккредитующее медицинское образование, утверждает, что для получения надлежащей степени в области акушерства и гинекологии вам должны предложить возможность научиться делать аборт. А в тех штатах, где это запрещено, медицинским школам приходится придумывать, как отправить студентов в другие штаты, чтобы они могли попрактиковаться. И это не очень практично, потому что кто же будет платить за это? И кто будет платить за то, чтобы студенты жили в другом штате? Растет ли из-за этого число подпольных абортов? Да, сейчас все немного по-другому, чем было до решения Роу против Уэйда. Потому что появились препараты для прерывания беременности, которые довольно легко достать в интернете. Кроме того, в США есть врачи и медсестры, которые практикуют в голубых штатах. А там приняты законы, защищающие врачей и медсестер, чтобы они могли выписывать лекарства людям в такие штаты, как Техас и Алабама, где аборты запрещены. А покупка онлайн лекарств — это серая зона или это любой человек может купить без рецепта таблетки для аборта? Ну нет, это скорее серая зона. И мы не отстаем. В 2023 году Минздрав России, пытаясь повысить рождаемость, отнес препараты для медикаментозного аборта к лекарствам строгого учета наравне с наркотическими и психотропными средствами. После этого из аптек исчезли средства экстренной контрацепции с низкими дозами мифепристона. Это Республика Тыва, где один из самых высоких уровней рождаемости, потому что легально здесь делать аборт можно лишь в одной больнице, перинатальном центре Кызыла. Из-за дефицита услуг женщины давно уходят в подполье. Китайские аналоги мифепристона легко купить онлайн. О надежных поставщиках девушки открыто пишут в местных чатах. Там же обсуждают случаи трагических последствий после самостоятельного приема левых таблеток. Популярность нелегальных препаратов фиксировали также в Бурятии, на Дальнем Востоке, в Амурской области. Мой коллега, с которым я работал много лет назад, говорил, что аборты все еще практикуются нелегально. Если у вас есть деньги, вам сделают аборт. И им все равно, пойдет вам это на пользу или нет. И это полностью противоречит тому, как работает остальная медицина. Врач обязан определить проблему, обязан провести диагностику. Представьте ситуацию. Например, женщина заходит в кабинет врача и говорит: «У меня опухоль в груди, мне нужна мастектомия». А он отвечает: «Ложитесь на стол, мы сделаем это немедленно». Мы называем это халатностью, не правда ли? Это не медицина. Вы не позволяете пациенту самостоятельно ставить диагноз и назначать себе лечение. Вот что мне нужно. Нет, если врач не спрашивает, зачем женщине нужен аборт, не пытается понять, что на самом деле происходит в ее жизни, не выясняет, что ей действительно это нужно, это тоже медицинская халатность. Нелегальные аборты были всегда и, вероятно, будут. Такова человеческая природа. Если вы когда-нибудь читали работы доктора Бернарда Натансона, он честно признавался, когда они боролись за легализацию абортов и отмену прежних законов, они просто придумали статистику. Будто бы 10 тысяч женщин погибали от подпольных абортов. Это никогда не было правдой. Им нужно было вызвать сочувствие и создать впечатление, что легализация намного безопаснее. You haven't been to a clinic. Okay, so the first step would be to make your appointment at the clinic and go and get an ultrasound. У меня был пример, удививший меня, когда я снимала большое документальное кино о домашнем насилии, и мы были в Российской Республике Дагестан, и тоже были в кризисном центре для женщин, кто сталкивается с насилием. И туда приходили девочки молодые, которые были беременны на 6-м месяце, и они вообще ничего об этом не знали, ни о презервативах, ни о предохранении. И для них это было, типа, я беременна, что это такое, как это возможно. Бывают ли такие случаи у вас? В США ситуация такая же. У нас либо очень плохое половое воспитание, либо его нет вообще. 2024 год стал рекордным по количеству законов, ограничивающих половое просвещение. Во многих школах просто пропагандируют воздержание.
Это нереалистично и никак не помогает подросткам понять, как защищаться, как не забеременеть и не заразиться инфекциями. У многих несовершеннолетних нет доступа к контрацепции, они даже не знают, какие методы существуют. Они боятся, что им придется пользоваться страховкой родителей. Но они не знают, что есть клиники Title X, где несовершеннолетние могут получить контрацепцию без страховки. Я сама ничего не знала об этих клиниках, пока не начала здесь работать. Многие несовершеннолетние, с которыми я работала, пользовались презервативами, потому что они знают, как их достать. Они относительно дешевые, продаются в аптеках, но они рвутся. И если вы не знаете, как правильно его надевать, его еще легче повредить. И в них нет информации о более эффективных методах, таблетках, пластырях, имплантации, вакцине. У них нет никакой информации об этом, пока они не обратятся в клинику, чтобы сделать аборт. И вот тогда врачи могут сказать: вот что вы можете сделать после того, как все закончится. Теперь у вас есть противозачаточные средства. Это ужасно. Это чудовищно. Вот только что был митинг «Марш за жизнь» в здании парламента несколько недель назад. И наш генеральный прокурор штата выступал там с речью. Они привозили учеников, сейчас середина дня, пятница, и они приводят учеников на автобусах из средних школ. Их приводят принять участие в митинге против абортов. Эти дети должны быть в школе. Зачем вы их туда привозите? Эти дети стоят там и слушают, они даже не понимают, о чем идет речь. Губернатор Миссури заявил, что они вводят ограничения на аборты, чтобы не снизился уровень подростковой беременности. У штата один из самых высоких показателей в стране. И власти хотят сохранить его таким, чтобы поддерживать рост населения за счет девочек-подростков, фактически используя их как инкубаторов. И в России более 10 регионов ввели единовременные выплаты беременным школьницам и студенткам. Их можно получить, если ты учишься очно, состоишь на учете в больнице и достигла 12-й недели беременности. Орловская область, к примеру, в 2026 году таким образом планирует поддержать 160 матерей-школьниц, Калужская – 130. За беременность учащимся в среднем дают по 100 тысяч рублей. Но выгоднее всего в Брянской области. Там молодым матерям платят по 150 тысяч. Или вот на Чукотке ради повышения демографии там раскошелились на 235 тысяч для каждой ученицы. И поэтому отвратительно осознавать, что у нас есть эти центры для беременных в кризисных ситуациях, которые являются фальшивыми медицинскими клиниками, выдающими себя за клиники по проведению абортов. Они заманивают туда людей. Я не понимаю, какая цель у этих клиник, зачем они? Их цель — манипулировать людьми и не дать им сделать аборт. Такая у них цель. Я слышала от людей, как им врали, когда они пришли в центр беременности. Сказали, что они беременны и что хотят сделать аборт, а работник центра запер их в кабинете, позвонил ее партнеру и сказал: «У нас тут такая-то, такая-то, и она собирается сделать аборт». Или я слышала от людей, что они пришли в кризисный центр для беременных, и им сказали, что они на сроке беременности на 6 недель больше реального. Так они решили, что аборт больше не могут сделать, и придется сохранять эту беременность. Первые центры кризисной беременности, которые сторонники абортов без стеснения называют фейковыми клиниками, появились в США аж в 1981 году. Сегодня их уже больше 2500. К услугам пациенток УЗИ, тесты на беременность, анализы на половые инфекции. Так в чем же фейк? Как всегда, в деталях.
По мнению прочойсеров, в этих заведениях девушкам врут про реальные сроки беременности, преувеличивают риски абортов и всеми правдами и неправдами склоняют пациенток к сохранению любой беременности. Врачи-гинекологи из Северной Каролины проверили в своем штате 32 таких центра и обнаружили на их веб-сайтах почти 90% ложной информации об абортах, вреде презервативов и другой контрацепции. Центры кризисной беременности на протяжении десятилетий получают федеральные гранты на разговоры о важном в государственных школах, а администрация Дональда Трампа даже назначила нескольких сотрудников таких центров на руководящие должности. В России говорить о важном учат врачей и психологов. Организация «Все беременным» запустила по стране цикл антиабортных лекций, где рассказывает, как именно отговаривать женщину от аборта. Например, хорошо бы напугать пациентку последствиями, мол, аборт вызывает кровотечение, бесплодие и рак, в то время как клетки ребенка защищают мать от болезней. Отдельные лекции посвящены кризисным случаям. Например, чтобы уговорить беременную девочку оставить ребенка, психологи организации советуют начинать беседу с конфет и какао. Это вызывает доверие и расслабляет. А в качестве примера успешной подростковой беременности стоит упомянуть Деву Марию. Особый разговор заготовили и для жен участников СВО. Им надо объяснить, что ребенок – это продолжение мужа. Муж защищает родину, и женщина, сохраняя беременность, проходит с ним этот путь. Сначала думай о родине, потом о себе. Параллельно Валентина Матвиенко заявила, что в стране уже создан демографический спецназ, который должен отлавливать женщин, желающих сделать аборт, и уговаривать их оставить ребенка. Понедельник после твоей смерти был ужасным. У меня были планы встретиться с Росс, докупить подарки. Просто выбраться из дома, а не рыдать все утро в постели. Но утром позвонила твоя бабушка обсуждать мой имейл и пост в Facebook, где я рассказала, что случилось. Для нее это было слишком, она бы так не стала делать. Я пыталась объяснить, мне нужно было предупредить людей, с которыми я говорила о беременности последние месяцы. Я была слишком очевидно беременна, чтобы делать вид, что ничего не произошло. И я не хотела превращать горе по тебе еще и в чувство стыда. В итоге вмешался твой отец, взял трубку и сказал ей прекратить давить на меня. Когда он забрал телефон, я расплакалась. Я не хотела причинять ей боль. Но я была так зла, что она позволила себе говорить мне, как я должна переживать все это. Давайте поговорим вот об этой группе, куда вы обратились после случившегося. Она называлась «Прерывание желательной беременности». Вам для чего это было нужно? Я присоединилась к группе почти сразу. Нашла ее в Колорадо, написала и уже в Мичигане получила ответ от женщины. Оказалось, ей тоже пришлось лететь из Массачусетса в ту же клинику к тому же врачу. У нее диагноз поставили на 35-й неделе. Ее письмо было как от сестры. Она точно знала, в каком состоянии я была. И это было огромным утешением, когда ты уверен, что ты один, и вдруг понимаешь, что нет. Благодаря Facebook группа быстро росла. Сейчас там около 3000 человек. И просто наблюдать за этими людьми уже исцеляет. Там всегда удивительная доброта. Все знают, если ты здесь, значит, у тебя умер ребенок. Это клуб, частью которого никто не хочет быть. Марго, а почему вам было лучше вот так справляться в группе, а не пойти к частному психологу или просто разговаривать с мужем?
О, я делала и это тоже. Говорила с мужем, с друзьями, ходила на очную группу поддержки, и там меня тоже приняли без осуждения. Была в онлайн-группе. Я делала все, что могла. Меня будто трактор переехал. Я прочитала все мемуары о горе после потери ребенка. Знала этот список наизусть. И главное, что я усвоила, стыд растет в тишине. Стыд разрушает здоровье, отношения, все. Он вызывает зависимость. Поэтому я рада, что нашла места, где можно говорить об этом. В конце 70-х Дэвид Рирдан был инженером-электриком и не имел никакого отношения к науке. Все изменилось, когда он услышал историю Нэнси Джо Мэн, певицы из христианской рок-группы. Она одна из первых в Америке открыто рассказала о последствиях пережитого аборта. Эта история произвела на Дэвида сильнейшее впечатление. Он решил рассказать о ней, а также собрать свидетельства других женщин, чья жизнь невыносимо изменилась после страшной процедуры. Рирдан издал книгу, потом еще одну, защитил докторскую диссертацию по медицинской этике и уже более 40 лет занимается изучением последствий абортов. Сегодня Дэвид Рирдан возглавляет Институт Эллиота, организацию, которая проводит социологические исследования в этой области и собирает данные о том, как опыт беременности и ее прерывания влияет на жизни женщин. Вы очень часто говорите в своих интервью, в книгах вы об этом пишете, что аборты часто приводят к постабортивному синдрому, который включает в себя депрессию, тревожность, суицидальные мысли. Объясните мне, откуда взялся этот термин «постабортивный синдром»? На самом деле я не слишком часто использую этот термин, потому что существует целая гамма психологических реакций на аборт. Постабортивный синдром был выявлен доктором Винсентом Рю, который консультировал ветеранов войны во Вьетнаме, а затем работал с женщинами. Он заметил, что у многих женщин проявляются травматические симптомы, похожие на ПТСР, и рассматривал аборт как форму травмы. Таким образом, травма после аборта и ПТСР — это, по сути, одно и то же. Это форма избегающего поведения. Например, многие женщины говорили, что специально объезжали клиники, где делаются аборты, потому что не могли даже видеть такие места. Это вызывало у них тяжелые эмоции. Возникают вспышки негативных воспоминаний, ночные кошмары. А для некоторых женщин даже звук работающего пылесоса является триггером, потому что напоминает оборудование для аспирации. Вы же наверняка знаете об этом исследовании той самой Американской психологической ассоциации. В 2008 году они провели исследование и доказали, что аборты никак не связаны с увеличением психологических и психических заболеваний. На самом деле отчет APA за 2008 год часто искажают. Фактически, они сказали, что аборт влияет на психику не больше, чем рожденный ребенок, которого вы не хотели. Основной научный вопрос заключается в том, может ли аборт быть единственной причиной будущих проблем с психическим здоровьем. Этим и пользуются сторонники абортов, заявляя, что это невозможно доказать. А я считаю, что нам это и не нужно доказывать. Может, и есть какие-то другие причины, которые могли на это повлиять, верно? Люди вообще сложные существа. Но у нас есть, например, предсмертные записки, в которых женщины говорят, что, например, аборт подтолкнул их к мысли о самоубийстве. Они признают, что их аборт способствовал возникновению проблем с психическим здоровьем. Как тут не верить им на слово? Одним из последних исследований в этом направлении было изучение психологических проблем женщин после родов. Если в анамнезе у женщины до родов были выкидыши или аборты, вероятность прохождения послеродового психиатрического лечения была выше. Ни одно исследование не показало, что женщины, которые делают аборт,
ожидая, что они будут избавлены от депрессии и тревоги, что они получают эти преимущества. Я забеременела в 16 лет, то есть у меня была незапланированная беременность в ужасный период моей жизни. И теперь у меня есть дочь, ей под 40, и я представить себе не могла. Она изменила мою жизнь. Понимаете, у очень многих людей, которые переживают незапланированную беременность, в жизни одновременно происходит много других вещей, много проблем. И избавление от ребенка не решит ни одну из этих проблем. Это не поможет вам устроиться на работу, это не поможет вам с образованием. Это просто-напросто еще одна проблема поверх остальных. И знаете, возможно, тот образ жизни, который я вела, был мне не по душе, и я подумать не могла о том, чтобы растить ребенка в таких условиях. Поэтому мне нужно было стать лучше, чтобы вырастить этого ребенка и дать ей все, что у нее должно быть. Аборт с точки зрения медицины — это сегодня опасно для женщины или нет? Нет, на самом деле беременность более опасна, чем аборт. Аборт безопасен во многих отношениях. Он безопасен, когда речь заходит о таких вещах, как объем кровопотери, риск для матери, материнская смертность, потенциальный риск для внутренних органов. Вы знаете, аборт не приведет к выпадению матки. Аборт очень редко приведет к инфекции или кровотечению в такой степени, что вам потребуется гистерэктомия. Ложь, с которой я сталкивалась, вот, например, такие вещи, как аборты вызывают рак молочной железы. Это неправда. В моем детстве я еще помню, что говорили, что аборт может привести к бесплодию. Как сегодня с этим обстоят дела? Если бы это было так, детей рождалось бы намного меньше. Нет данных, подтверждающих, что после аборта невозможно забеременеть. Женщины беременеют после выкидыша, женщины беременеют после внематочной беременности. Это все разновидности абортов. У нас здесь есть знак «таблетка». Отмена абортивной таблетки. Это замечательно. Если кто-то примет таблетку для прерывания беременности, ее действие можно отменить. На данный момент в 76-78% случаев процедура отмены действия таблетки для прерывания беременности успешна. Такая вот информация для тех, кто резко передумал делать медикаментозный аборт. Какие заявления вообще про лайферов вам, как врачу, кажутся совершенно антинаучными и полной ерундой и фейками? Ну, например, они говорят, что есть лекарство, которое может отменить аборт. Исследования, изучающие этот вопрос, показали, что на самом деле это приводит к большой потере крови у женщин, к дополнительному хирургическому вмешательству. Так что нет, это ложь. Такого просто не бывает. Здесь, в Огайо, пытались принять закон о повторной имплантации при внематочной беременности. Мы не можем этого сделать. Я могу сказать вам, как хирург, что мы не можем этого сделать. А вы сам, как исследователь, часто сталкиваетесь с дискриминацией того, что вы приносите какой-то свой ресерч в какой-то из научных журналов, и вам отказывают, потому что журнал придерживается другой точки зрения? Да, особенно если они публикуют аналогичные исследования людей, которые за аборт. А когда мы публикуем что-то, в чем говорится: «О, подождите минутку, вот если вы проанализируете это таким образом, то получите другие результаты», они сразу отвечают: «Ну, мы не думаем, что нашим читателям это будет интересно». Я почему спрашиваю, можете меня поправить, но я посмотрела уровень вашей цитируемости среди ученых и в научных изданиях. Он достаточно высокий, но очень часто напротив вашего комментария или анализа есть такая пометка, что эта публикация была оплачена автором. Мы не платили за публикацию большинства наших ранних исследований. Но большинство журналов теперь требуют плату за публикацию. Просто за последние 15 лет произошли изменения, и теперь вы должны оплачивать такие публикации, потому что они теперь в онлайне, это не печатные издания, они не продаются библиотекам, и 95% из них теперь требуют от нас платы за публикацию. Можете мне рассказать про ваш институт Эллиота, который вы основали?
Институт Эллиота звучит так, будто это большой институт. Но на самом деле когда-то у нас было 3 сотрудника, а сейчас только я. Я автор более 50 исследований, которые были опубликованы в медицинских журналах. Вы получили степень PhD в области биомедицинской этики в Pacific Western University. С тех пор написано, что этот университет не прошел аккредитацию. Знаете ли вы почему? И насколько сегодня ваша степень до сих пор действительно? Я полагаю, что университет был реорганизован под другим названием. Штат изменил свои права лицензирования. На меня это никак не повлияло. Журналы в академическом сообществе признают, что я выполняю качественную работу, что подтверждается допущением моих работ к публикациям. Я знаю, что некоторые люди пытались поднять шумиху вокруг этого, но меня это не беспокоит. Я считаю себя экспертом в своей области, знаю предмет досконально и делаю работу высокого качества. Теперь по письму от Николь. Я видела, что ты уже пересылала его пару месяцев назад. У нее ребенок родился очень рано, недоношенным. Прожил пару часов и умер. Это выбило ее из колеи, и она сильно впала в депрессию. Она спрашивала, не могла бы наша организация «Кодек» сделать что-нибудь для людей, переживших подобное. Если вы встречаете женщину, которая шла на аборт, и она вам говорит, причина того, что я иду делать аборт, у меня просто нет денег на этого ребенка. Что ваша организация может ей пообещать, чтобы она этого ребенка оставила? Обеспечиваете ли вы ее жильем, если ей некуда с этим ребенком пойти? Не знаю, бензином ее заправляете? Ну вот что конкретно? Есть ли какой-то пакет помощи? Возможностей масса. Например, в Чикаго есть центры, где женщина может жить 1, 2, 3 года. Ей помогают получить профессию или окончить школу. Чтобы она могла найти хорошую работу и устроить ребенка в детский сад. Но многим женщинам все это даже не нужно. Им нужно, чтобы кто-то сказал, да, ты можешь это сделать, ты сильная. Мы должны верить, что женщины очень сильные и способные. Я верю в это. Они могут родить и вырастить ребенка, и быть очень хорошими матерями. Мне очень нравится твоя футболка, и у вас плакат там есть, что «Скажи это слово, аборты». Ты считаешь, что действительно есть именно какая-то помощь от слов, они помогают в данном случае, когда ты просто начинаешь это вслух все время произносить? Безусловно, важно произносить слово «аборт». И важно говорить об абортах так, как мы обсуждаем другие виды медицинской помощи. Если я не боюсь сказать «О, я ходила к стоматологу, и мне поставили пломбу», почему с моей стороны неуместно говорить «я сделала аборт на прошлой неделе»? Я просто обратилась за помощью в медучреждение. Несколько лет назад у меня был разговор с бабушкой. Я начала ей рассказывать о своем аборте, она такая «Шш», а я ей «Нет, ты только что тут сидела и рассказывала мне о своей колоноскопии». И вот, кстати, кажется, что колоноскопия — это немного более неприятная тема для разговора, чем аборт. Нэнси Дэвис, благодаря широкому освещению ее истории в прессе, сегодня заметный человек в Батон-Руж. Открыла свой собственный фонд помощи, собирает деньги у сочувствующих и помогает луизианским женщинам с абортами, таким же, как она. Знаете, после того, как эта история завирусилась, Кэтрин Джексон, вы, ребят, знаете это имя? Она позвонила мне по телефону и сказала, что они не должны были мне отказывать. Она сказала, я пролайзер, поэтому я не согласна с тем, что ты делаешь, но я понимаю.
Так что ее поступок только укрепил меня в вере, что я делаю все правильно, а они неправы. Много друзей появилось у меня в процессе этой борьбы. Можешь мне описать свою мечту на сегодня? Какое будущее ты хочешь для своего штата и для своих дочерей? Как ты его себе видишь и представляешь? Хочу, чтобы все были свободны. Хочу, чтобы мои дети выросли и чтобы они могли принимать решения сами. Те решения, которые хотели бы принять. Чтобы это был полностью их выбор. Когда Верховный суд отменил Роу против Уэйда, Огайо стал одним из первых штатов, где вступил в силу запрет на аборты после 6 недель. Для многих это был конец дискуссии, но не для адвоката Джесси Хилл. Именно она предложила идею, которая позже изменит политическую карту страны – вынести право на аборт на всенародный референдум и закрепить его прямо в Конституции штата. Это казалось невозможным. Огайо – пролайф штата, опора республиканцев. Но Хилл собрала коалицию юристов, врачей, активистов и обычных жителей и добилась того, чтобы гражданам дали проголосовать за свое будущее. В ноябре 2023 года 57% голосов было отдано за право женщины выбирать. Позже этот референдум в Америке назовут Огайским чудом. Мы победили с 57 голосами против 43. Так что это было просто грандиозно. На следующий день после выборов я поговорила с подругой, еще одним юристом, с которым я работаю над многими из этих судебных процессов. И она немного старше меня. И она сказала: я училась в колледже, когда решение по делу Роу против Уэйда было принято. И, честно говоря, это нечто большее. И это голосование было более масштабным. И так оно и было на самом деле. В деле Роу против Уэйда люди не решали ничего, а в нашем случае люди сами контролировали свою судьбу. Мы возвращали себе свой штат. И это было действительно так. И да, каждый раз, когда я думаю об этом, я снова улыбаюсь. Я смотрю на вашу эмоциональную реакцию и то, как вы это описываете. А зачем это было лично вам нужно? Ну, я к тому, что у вас 2 детей, вы вроде как не в этой ситуации, да, чтобы так сильно родить. Это профессиональный челлендж, это деньги, или это вот какой-то такой активизм, патриотизм, не знаю, что для вас? Денег там точно не было. Отчасти это связано с тем, что я посвятила этому большую часть своей профессиональной жизни. И поэтому меня, как юриста, этот вопрос глубоко волнует. Но также у меня 2 дочери, и это очень важно. Они живут в Огайо, так? Вы думали о них? Да, об их будущем. Меня так злит мысль о том, что мы возвращаемся в прошлое, и что у них будет меньше гражданских прав, чем у меня, меньше равноправия. А есть у вас какие-то результаты? Вы чего-то уже добились? То есть вот скольких вы отговорили и сколько из них родили? Да, 1 из 50 полностью меняет свое решение, принимает нашу помощь, в которой они нуждаются, и рожает ребенка. Мы видели многих женщин, которые проезжали мимо и говорили: спасибо, что вы здесь. Мы передумали, мы просто не знали, что есть другие варианты. Они присылают нам фотографии, и это прекрасно. Так что, по крайней мере, 1 из каждых 50. Энн Шайдлер и ее сторонники продолжают дежурить у абортных центров, тех, что все еще пытаются работать, несмотря на ограничения и запреты. Есть и большие победы. Энн не без удовольствия рассказывает о финансовых трудностях в клиниках Planned Parenthood. Это самая известная медицинская сеть в стране, где делали в том числе и аборты. После дела Добса многие филиалы больницы закрылись, сократилось федеральное финансирование организации, поток клиентов иссяк. Энн считает это и своей заслугой тоже. Я точно знаю, что спасла жизни нескольким младенцам, просто стоя у клиники, где делают аборты. Это, наверное, самая большая победа, на которую я могу претендовать. Первый раз это случилось в субботу, накануне Дня матери. В клинику зашла девушка. Она не взяла мою литературу, но через полчаса вернулась с парнем и сказала: «Мы собираемся праздновать День матери. Мы не будем делать аборт». Это было потрясающее чувство — понимать,
что твое присутствие, возможно, повлияло на чью-то жизнь. Давайте вспомним момент, когда вы решились снова попробовать родить. Знаешь, это не было каким-то одним моментом. Я не знала, сколько времени должно пройти, прежде чем я решусь снова. Но мысли, что это была моя единственная и последняя беременность, не было никогда. Пока это было физиологически возможно, пока у меня были силы попробовать еще раз, я почти наверняка знала, что попробую. Вы снова сделали тест, вы знали, что вы снова беременна. Как вы себя вели, что были за мысли у вас? О, вот тогда-то я и обратилась к профессиональному психотерапевту. Правда? Как только я снова забеременела, тревожность стала зашкаливать. Что я точно не делала, так это не устраивала бэйби-шауэр. Я вообще ничего не делала. Только на 35-й неделе моей второй беременности я решила, что, может быть, пора купить автокресло для младенца. Помните ли момент, когда вы приближались к тому же сроку, что и с первой дочкой? Какое было ваше чувство, когда вы вновь шли на этот скрининг? Во время беременности сыном я прошла дополнительный скрининг на 15-й неделе. Просто чтобы быть уверенной. До этого никаких тревожных признаков не было, да и обычно такие скрининги на этом сроке не делают. Но я хотела, на всякий случай. В системе это даже отметили как материнскую тревожность. И когда срок стал больше, чем когда-либо раньше, я думала, что почувствую себя спокойней, но стало только страшнее. Я была еще более беременна, и если что-то пойдет не так, будет еще ужасней. В тот момент я тоже была в группах поддержки среди людей, переживших самые разные потери. Я подружилась с теми, у кого дети родились мертвыми на 40-й неделе, и с теми, у кого на позднем сроке порвалась пуповина. Я не знаю, насколько это цинично, но становится ли легче после рождения другого ребенка? И да, и нет. Наверное, после рождения сына я яснее почувствовала, что матерью я стала еще тогда, когда родила своего первого ребенка. Когда я без сомнений называла себя мамой, я увидела, что мои чувства к первому ребенку были такими же сильными, как и сейчас. Прошел год, и я осознала, я все еще люблю ее так же сильно. И реальность того, что она была моим первым ребенком, стала еще отчетливей. И больше не было страха, что я, возможно, никогда не стану мамой. Этого не было. Мое материнство уже не ставилось под сомнение. Что бы ни происходило, я мать. Понимаете? Я заканчиваю этот дневник с 2 глубокими вздохами облегчения. Я отправила издателю рукопись, и вчерашний анатомический скрининг был нормальным. Твой младший брат здоров. Я расплакалась прямо на УЗИ, когда врач сказала, что это мальчик. Не знаю почему. Наверное, потому что УЗИ для меня — это ожидание кошмарных новостей. И потому что видеть ребенка на экране, как он двигается, тянет руку к рту, зевает, выглядит таким человеческим, и понимать, насколько разрушительно будет, если он тоже умрет, это было невыносимо. Врач остановилась и спросила, все ли со мной в порядке, нужен ли перерыв. Я сказала, мой первый ребенок умер в декабре. УЗИ меня пугают, но продолжайте. После этого она стала внимательней, все объясняла, подбадривала. Позже она извинилась за то, что не знала о тебе. Я была в шоке. Думала, это написано огромными красными буквами на каждой странице моей карты. Прервала желанную беременность на 6,5 месяцах.
скорее всего, слетит с чертовых катушек. На выходных мы расскажем маме Брайана, потом остальным. Хотя я бы предпочла просто спрятаться до конца беременности. Мне не нужны поздравления. Я не хочу слышать, что все будет хорошо. Не хочу, чтобы меня спрашивали, как я себя чувствую, девочка это или мальчик, первый или это ребенок. Я просто не хочу, чтобы весь мир смотрел на меня, пока я прохожу через это страшно личное и мучительное время. Я хочу только одного, чтобы этот ребенок жил. Люблю, мама.